Приветствую гостей и зрителей моего канала. Сейчас запишу интересное видео. Несколько лет назад искал проблему. Я спросил это, записал видео, и мне один подписчик подсказал. И в принципе у меня уже сколько раз были на разных вот этих велосипедах такие проблемы. В 95 случаях, я думаю, у всех 90. Это вариант стопроцентно, что оно. Итак, если при поездке вы педалируете и чем тяжелее, то есть там, усилие какое-то, более там ветер сильный, или вы прикладываетесь, и у вас идет непонятный треск, такой щелчки непонятные, то вся проблема в первую очередь вот в этом. То есть пыль забивается. Вот. Сейчас я вам покажу. Пыль забивается. Вот, забивается в эти, их назовем, полозья. Честно, не помню, как они называются. В общем, пыль забивается в эти места. И как раз при ускорении вы начинаете давить. Звук кажется, как будто он где-то снизу. То есть, как будто где-то с педали или центральной каретки. Но на самом деле вот здесь стоит просто открутить сидушку. Все протереть. И проблема уйдет. Как я сейчас и сделаю. И также можно вот это место, вот видите, пыль, то есть вот здесь открутить, поднять, то есть все, вариант только вот это место и вот это, здесь скрипит. Или вот я вам вытащил показать, вот видите, это все пыль. Соответственно, вот эта пыль будет хрустеть. То есть вот здесь все вытираем, то есть или здесь, или вот эти полозья. То есть я их уже разобрал. Вот эти вот полоски протер все и поставил. Если кому-то помог, ставим лайк, подписываемся на канал. До новых встреч, всем пока.